Сегодня утром есть работа. Командование получило от разведки данные, что боевики начали группироваться в Кабуне для прорыва в город. Было принято решение нанести упреждающий удар по скоплению штурмовой группировки террористов. Ударной силой сегодня станут танки. Пехотинцы блокировали террористов, а танки должны разбить группировку и сделать ее небоеспособной. Офицеры направляются на передовые позиции для координации действий танкистов в этой операции. Опасные участки надо перебегать, чтобы не подставиться под снайпера боевиков. Здание слева под контролем армии, справа и ближе к автостраде. Все под контролем боевиков. И эти здания находятся под контролем террористов. Скорее всего, они связаны единой сетью тоннелей и подземных укрытий. Под нами дома частного сектора. Именно отсюда боевики планировали прорваться через блокпосты и вторгнуться в центральные районы Дамаска. Весь этот квартал связан в единую сеть обороны. Здания оборудованы проходами в стенах, подземными укрытиями и ходами. Боевики активно применяют минирование подступов и вход в эти дома. Фортификация такого массива зданий с плотной застройкой позволяет им находиться в относительной безопасности при обстреле, ведь детонация выстрела происходит при контакте с первой или второй стеной, а сами боевики находятся еще за несколькими стенами и недоступны для поражающих элементов. Гражданские подземные коммуникации также используются боевиками. Они врубаются в них своими тоннелями и используют в военных целях. Выбить хорошо обученных боевиков из этих построек – тяжелое и опасное дело. Для уничтожения скопления террористов в бой вступают танки. Головная машина – это танк, который пережил уже не одно попадание противотанковых гранатометов. Черный цвет танку придало масло, когда поврежденный выстрелом из гранатомета маслопровод залил всю башню, и экипаж остался безоружным против боевиков. Тогда броня спасла экипаж и от повторного выстрела. Через несколько дней боевая машина вновь вернулась в строй, неся на себе следы того боя. Отсюда сверху боевая задача кажется легкой и безопасной для танкистов. Но снизу все выглядит иначе. Каждое окно, каждая дверь, каждая дыра в стене несет в себе угрозу. Выстрел гранатометчика может быть произведен в любой момент из любого здания. После выстрела первый танк отходит назад и прикрывает действие второго. يلا ارمي وسيم انت برافو وسيم رامي بس قدم رامي هذا بس يرفع تسديده شوي صغيره. Второй танк концентрируется на двухэтажных зданиях в центре. По имеющейся информации, там у боевиков подобие бункера или выход из тоннеля. Переноси огонь на следующее здание. Давай, бей. Это у них там мина взорвалась. Добавь туда еще выстрел.
Оба экипажа прикрывают действия друг друга и демонстрируют отличную слаженность. Чтобы в момент перезаряжания пушки боевики не высунулись, танкисты обрабатывают все пулеметами. Отличный выстрел, теперь левее возьми, чуть-чуть левее. По шуму в радиоэфире становится ясно, что боевики понесли потери. Они требуют срочной эвакуации раненых и убитых. Удар внес смятение в ряды террористов. Каждый выстрел танка проникает все глубже в застройку, умножая число потерь террористов и обрушивая коммуникации. План боевиков на внезапное нападение сорван. Они понесли тяжелые потери. Выполнив поставленную задачу, танкисты возвращаются. Андрей Филатов, Виктор Кузнецов, Марат Мусин, Анна Ньюс, Дамаск.